Увлекательный детектив, шпионский боевик и романтическая драма. Истории, взятые из жизни. Собственно, это и есть сама история. История Казахстана, неотделимая от мировой. Смотрите прямо сейчас. Наша версия Reflections on History. Как много этот дивный край хранит. Как много этот дивный край хранит. Лишь пожелайте, убедитесь сами. У подножия горы Какше, где по преданию находится трон Аблайхана, взметнулась ввысь восьмигранная стела. Сделана она в виде пучка стрел, символ единства. Далее идет шанрак и ойкида – это самая главная часть юрта. Они обозначают единство народов, живущих под мирным небом. И на самой стеле 4 щита. Вот первый перед нами Аблайхан на снежном барсе. Снежный барс – это будущее страны. А еще вам расскажут, что здесь находилась главная ставка Аблая, здесь собрал он все 3 жуза и пошел Жунгар воевать. И поведают предание, согласно которому надо обойти каменный трон и загадать желание. Боровое – поляна Аблая. Пожалуй, самый популярный туристический маршрут в Казахстане. Вот только действительно ли главная ставка хана располагалась в этих местах? Здесь Аблайхан проводил крупные такие масштабные мероприятия, военные сборы, Курултай. В том же Боровом, скажем, была не одна ставка Аблая, а 2 ставки. Ну, для того, чтобы действительности доказать, все-таки надо проводить раскопки. Глава 1. История в названиях. Время было смутное, тревожное. Но никто не поверил бы в это, глядя на медленно бредущие по степи многочисленные отары овец с ягнятами, на мирно пасущихся во время перехода коров, на скачущих между караванами и горланящих во всю мощь детей. И только плотно сбившиеся в отряды, сверкающие железными латами и шлемами джигиты по краям каравана, напоминали о войне. Так и дошли до удобно расположенной между холмами зеленой долины, известной как поле Аблая. Время действительно было смутное, век XVIII. С одной стороны, вечные враги джунгары, хоть и потрепанные изрядно Цинской империей, но тем не менее все еще представлявшие угрозу для казахского народа. Со стороны другой – непростое соседство. 2 империи – Китай и Россия. Хан Аблай в возрасте 20 лет в 1733 году был направлен сюда, в Кокшетау, именно править Кокшетауским регионом, чтобы укрепить северные и восточные границы в связи с экспансией России в Казахстан. О кочевании же свое Аблай-Султан имеет при урочищах реки Колчаклы из донесений российских офицеров, вторая половина XVIII века. Колчаклы – это похоже искаженное название реки Кылшакты, что, вытекая из озера Шуртанколь, наполняло водою озера другие – Копа и Чаглы. Говорят, в те далекие времена была река многоводна, по ней даже сплавлялись. Согласно преданиям, родился будущий хан в Туркестане. Но судьбы злосчастной повеления, потомок Джучи и Женебека, родство высокое скрывая, якобы оказался в пастухах у Талиби, который, говорят, его и назвал Сабалаком. Война с джунгарами, знаменитая битва с калмыкским царевичем Шарышем, плен, освобождение и заслуженное признание. И потом насчет Сабалака, вот что говорили. Оборванный, якобы ходил в детстве, тоже неверная, в конце ха буква, ха, да, на русском, ха Сабалах, с монгольского, что означает воин. В знак благодарности вчерашнему табунщику Сабалаку на берегу широкого озера к северу от Кокшетау были оказаны почести по старинным обычаям. Его обмыли в молоке белой кобылицы, зарезали для него белого жеребца, усадили на белую кошму и провозгласили ханом. Род Атыгай и род Караул отдали ему в жены 6 девушек и поставили 6 белых юрт. В 25 лет птица счастья села тебе на голову, посадив тебя на трон. Так поэтично рассказывал об этом событии Бухар Жирау.
легенде, когда Аблай-хана провозглашают ханом, его поднимают на белой кошме и усаживают на этот гранитный трон. По преданию, кроме роскошных юрт, молодому хану подарили 60 верблюдов, 600 лошадей, 6000 овец. Абель-Мансур с той поры стал именоваться ханом Аблаем, а озеро, на берегах которого в течение нескольких дней проходили пышные торжества, получило название Хан-Коле. Хан-Коле, что значит Ханское озеро, оно находится сейчас в 30 примерно километрах от города Кокшетау, недалеко от аула Казахстан. Оно связано по историологическим сведениям или по устным народным источникам с именем Аблая, Вали-хана и Кенесары. Эти природные крепости, писал царский офицер, Аблай использовал для защиты от врагов. Тогда неприятель обычно нападал только летом, и все летние месяцы ханская орда находилась в лесу на поляне, возле скалы Окжетпес. На вершине пика днем и ночью дежурил наблюдатель, чтобы нападение не застало ставку врасплох. Казахи так и называли поляну – Поляной Аблая. Для истории Казахстана вообще характерно, что топонимика несла в себе определенную смысловую нагрузку, связанную с происхождением того или иного исторического события, правителя. Здесь память об Аблае многое хранит, а гора Окжетпес вообще с его именем тесно связана. Это и легенда о калмычке в плен захваченной, которую насильно хан замуж выдавал за того, кто выстрелом из лука до вершины скалы достанет. Но все равно не смирилась калмычка, прыгнула в озеро и превратилась в скалу Жумбактас. Плавно покачивая крыльями, летит беркут над горой легендарной. Согласно одному из преданий, птицы эти, что в большом количестве в Кокшетау обитают, тоже с именем великого хана ассоциируются. Говорят, что появились они с тех времен, когда на белой кошме был поднят хан Аблай. Уверяли, что беркуты заповедной скалы даются в руки только избранным охотникам и, как правило, только тем, в чьих жилах течет древняя кровь Аблая. А если не будет в аблаевском роду сыновей, способных их приручить, покинут они утес Окжетпес. Но пока до сих пор летают, добычу высматривают, тайны хранят. Так где же все-таки была ставка Аблая? Глава 2. Площадь у горы Кокше. В Орде или Белом ауле было столько юрт, что когда их устанавливали, обширное степное пространство приобретало сразу обжитой вид. Издали белые богатые кошмы на молодой траве казались лебединой стаей, опустившейся на волны зеленого моря. Документы, которые касаются Аблай-хана, там вот что в основном? Это переписка или тоже какие-то донесения, связанные с деятельностью? Ой, очень много. Там разнообразный материал. Это и переписка, его отношения с китайцами, потому что он лавировал между Китайской империей и Российской империей в тот период. Вот, его взаимоотношения с джунгарами, с которыми он был не в ладу. По версии писателя и исследователя Сабита Муканова, Чукан Валиханов, работая в Омском архиве, нашел толстую тетрадь, написанную красивым разборчивым почерком. Тетрадь носила название ханства Аблая. Написал ее неизвестный офицер, предположительно отправленный для сбора разведданных. Он рассказал о своей поездке и где находилась ставка хана, точнее ставки, так как были описаны и зимние, и летние, и осенние стоянки хана Аблая. Скорее всего, поездка эта была долгой и заняла не один месяц. Осенью хан Аблай занимает под свою ставку другой полуостров – Котыр, у подножья горы Торайгыр. Прибрежные леса здесь значительно гуще. Они защищают не только от набегов, но и осенних ветров. Кроме того, к осени озеро несколько обмелевает, и на его поверхности выступают острова. Во все времена года находил хан в этих местах надежные стоянки. И по одной из версий, привычная для нас ставка Аблая – это ставка летняя. Когда Аблай-хан приходил с зимовки, ставил свои юрты здесь и отдыхал на лоне природы. Предположительно, у Аблай-хана в Кокшетау было два любимых места, которые принято называть полянами.
Вторая площадь хана Аблая, возможно, находилась у восточной части горы Кокшетау, которую сейчас, к сожалению, неверно называют Поляной Аблайхана. Почему? Потому что правильно бы это место называть Кокшетаундагы Аблайхан Алана, то есть на русском площадь Аблайхана у горы Кокшетау. Ну а площадь первая находилась совсем в другом месте. Глава 3. Ханская роща. Весной он жил на западном берегу Большого Чебачьего озера, омывавшего с востока склоны Кокше и Чебак. Западный берег выдавался в озеро полуостровом, длиной примерно в 4 версты, а в поперечнике версты 1,5. Волны накатывали на берег в течение долгого времени песок, ил, камни. Берег зарастал березняком, осинником, тальником, ивами и колючками. С высокого холма обзор прекрасный. Ни один враг незамеченным не пройдет. А вот и озеро Большое Чебачье. Раньше эта местность была совсем другая, да? Густой лес был. Ну, уже 3 века прошло. Там росла осина. И так как у осины были красные листья такие, да, осенью, когда листва опадала, они были красные. И поэтому в народе вот эту местность прозвали Ханың Кызылагашы из-за листвы осины. За 3 века здесь действительно многое изменилось. Рощи уже давно нет. На подходе к озеру зыбучий ил, лишь чебачков и раков по-прежнему полным-полно. Озеро было гораздо ближе. Оно же было полноводнее. Так? Да, озеро было полноводнее. Края озер было прямо вот до сих пор. Подходило озеро. Үлкен Шабахты на казахском, ну, что значит Большое Чебачье, его настоящее исконное казахское название Кокшетаудын Шалкара состояло из 2 озер Соединенных проливов, сейчас которые называют Большое и Малое, оно составляло целое большое озеро. Свою зимовку Аблай расположил с подветренной стороны озера Большое Чебачье в Красном лесу Кызылагач. Я сам ночевал зимним морозным временем в юрте, поставленной рядом с Ханской. И вот что удивительно, когда юрту хорошо протопят, в ней так тепло, как в каменном или деревянном доме. Исследователи утверждают, что именно здесь и находилась зимняя ставка, точнее площадь Аблайхана. Могло быть 2 поляны. Одна поляна для, так сказать, того, чтобы там ставились юрта хана, так сказать, приближенных и людей, которые обслуживали Аблая. А другая, она предназначалась для проведения определенных политических мероприятий, то есть курултаев, собраний, для того, чтобы решать государственные дела. Якобы к дневнику неизвестного офицера, о котором Муканов упоминает, прилагалась топографическая карта. И на карте той все места Аблайханом обжитые обозначены. Но документ этот, если он и был, скорее всего, не сохранился. Остались только предания, собранные краеведами. В их числе и была директор местного музея Амина Апай. Именно благодаря ей этот камень здесь и установили, чтобы потомки не забыли. На камне надпись «Стихи Макжана Жумабаева». Подобная броне Кызылагаш трагично в эти дни ты оголела. Броня, что стала ордою для Абылая, могил святых дороже для Алаша. Эпилог. Столица Аблая. Особо важные собрания, принятие государственных решений и просто повседневная, обычная жизнь. Судя по отрывочным данным, площадь Аблая находилась здесь в течение нескольких десятков лет. Скорее всего, археологические изыскания могли бы ответить на многие вопросы более точно. Удалось ли найти какие-нибудь артефакты, подтверждающие то, что именно здесь находилась ставка хана Аблая? Возможно, все-таки в этих руинах что-то найдется от того, с тех веков, какая-то доказательная вещь. Это надо заниматься археологом. Никаких археологических изысканий в этой местности не было. Как много этот дивный край хранит.
«Мне довелось повидать, — писал офицер, — много красивейших мест России и Западной Европы, но такого прекрасного и удобного для столицы места я не видел».